посмотреть, что тут есть. Очень классные разные конфетки, выпечка. Конечно, сейчас на диете, но тут обалденно. Это в моем доме. Все что угодно. Я приехала зрительница Надежда на спектакль. Я пригласил ее в кафе, потому что... Доброго дня. Доброго дня. Да я дивлюсь просто. Ух ты, красный бархат. хочется, не знаю, что. На диванчик вот туда. Это у нас, видите, еще одна надея. Да. Это надея Житомирщина. это приехала на выставку. глянь, да ну шатается все. Давайте мы сядем в другое место, что мы скажете впечатления у вас будет. на да. Давайте сюда. Давайте, давайте сюда, может, сядем. Ну, все mm -hmm. Ятян. ну да. Это львовская круассанна. Вообще да. это кофейная львовская. На трое детей? Муж погиб в ЗСУ. Пропал. Как вы вообще пережили это? То есть оно не лечит, нет? нет. Так затопляється, звісно, звісно, утопляється, але я надія, якась може ще чи ну, не знаю. Бо брати мені кажуть, що бачили, що все там ж. Що він просто пропав, вагнер, да, так? Вагнеровці спопіляють, що він вже заваляний, лежав усі биті там. Биті, зариті. Багато, дуже багато. У мене. І так сини, не такі просто я могла розказувати, що ну, я свій різні один художник, оце в мене він дуже талановитий ще трошки.

листом ну, папіру свою бумагу реставрував э, фонди України в нас у місті. Была була така контора, вони з Києвом там співпрацюють, бігом. Ну, мільйонери, то в нас теж так, як сказати. Э, папіру бумагу фонди України давали від Камасутри до Біблії. Ого, від <реш> Камасутри до Біблії. Так, так, до Торгівки. Тобто, це книги, он, он реставрував. Так, він теж історик, у мене такі. Він за 12 років малював картини. сам собі по заповідні, грунтував, и... Його у мене жив півтора року у в монастирі в Лісі його митрополит Володимир благословив. Він, може, ліки святих малювати. Е, ну так, він хотів іконописом займатися, але тато не хотів, наш тато такий наш строгий войовий, трошечки нарушав, тому нам було важко. Потім, ліки, ми працювали в сільському господарстві. Ліки так тато працював, так сам на себе він хотів працювати, бо дуже такий мужний, хороший столяр, хороший сварщик, він кулів. Uh -huh. Вже потім вже прийшло кинутися, і ну, такі, така сім'я хороша. Так. Хотів, хотів захистити дітей, трьох синів у вірдесяти. А середній у мене юрист закінчує юридичний спортсмен під два метри ростом. Well, Сколько троє дітей, троє синеві? Да. А маленький зараз у мене благодійний фонд з Дніпра. Ну, я хотіла з нею зустріти, вона зараз займалася Дніпра благодійний uh -huh. фонд. Ну, він теж по Україні повезли їх в Польщу зараз за Закапани, знаю, так? Да. Табір да, відпочивати, а я була теж в Польщі тиждень назад, приїхала на заробітку. А що робили? На складі брендової, його там працювали. Oh. Да, час від часу там можна в пошукати, якщо більше грошей потрібно, йти і казати. А так ми зараз робимо, я вкладаю, так маю теж кошти, вкладаю в нас подружка в мене, вона тримає газету. Зараз розформовується почта, розформування почти, і вже газети не актуальные актуальні, не потрібні. мы uh -huh. ми робимо будинок гостового типу, туризм. Ми придбали два будинки під лісом, вона придбала, і ми так будемо запрошувати дітей зараз, там у нас ремонт робить. Uh -huh. она выиграла там ну, грант подала, взяла. Я так знаю, дуже очень хорошая людина. Ми там. да, в там, продали, там да? Да, да, лісом, селі, так? А чани будуть вот, там, там, там у вас? І чани? О, ну та, так буде все добре, до вас приїду. І чайна, так, а, і, а, і, так, зробили <клес> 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 да ландшафтним дизайном, який може займатися, що і багато роботи. Так, Бог дає все. Це війна, щоб приплятися, кінчилася, щоб. Та, череп, чайна, віддя, ну ви цікава, така жінка. Я все, що хочу, і мені так потрібно, і я це все роблю. З міста вийшла заміж село, прожила 11 років, важко працювала. Потім перевозили назад, місті побудувалися. Ми нічого не дивимося разом. вже назад, там бізнес. не Правда, ізвіть. Бачите, правду, правду кажете, вас Це просто для мене. Тільки з Богом, От ви вірте, правильно, все. І мама наша. Я така. Як мама. Спасибо. Кава кому? Кава, салаты, да? Салаты сюда. У нас два десерта. Парфи, два я ага. да. Так, я зарисовала, спасибо. Это сын, что малюет, смотрит на меня, да? Цей, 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 А юріст, мабуть, не дивиться йому, це не цікаво. Так, йому не до Ютуба. Серйозний. Це старший творчий, так, середній так, такий так, более. Біль... Так, біль... да, да. так а... ой, боже, гляньте, розчихався. Дякую здоров'я. Угу. Добре. Там може, знаєте, на цвіти, може, алергія. Не? Не а ви а мене, нем... мене нема алергії теж. Перший раз що ти зчихаю так. <ріху> так, виберіть каву. А я щось не знаю. Я заїжджаю в одбор і бачу ваше лице, і думаю, думаю, чи ви жительниця? По-моєму, думаю, ну хтось із дому. Думаю. А потім думаю, ні. Як то ви странно дивились так на мене? Думаю, як не жителі та привикли. не готова була там. Да, перестань да. там. кстати, постный десерт без яиц, без муки. Сейчас же пост, да? Хотя я не пощусь никогда, Ну, но... я так. Взрывы ужасные, ребята. Пять утра. Слышите, люди? Пфу, пахка. блядь, что там взрывы не припишут? Я переоперативный, сидим укрытий. Mm -hmm. Повторный выбух, выбух и ракеты. Все группы надо поудалять окончательно ну, нахер. Что еще богато ракетку? Хорошая. Так а что ты одеваешься, что ты будешь Я делать? 5, ребят, что это ой, взрыв прилет сейчас будет Сейчас сверкнула аж че это? Вот это только что было сверкнуло прям он Ого Щось сверкнуло, я почу. Если що надо лягати. на пол. Ох.

Не давить покоя. Томаса закрыл хорошо. Ну, конечно, деловые. Все ужас. Это после спектакля, ребята. Не Ни... правда. Ух, блядь. Ох. Спустись вниз, бо дошутишься. Не хочешь. три ракеты. Вони в центре попали. Спустись вниз, дурните. спустись. Ох. Про внизу. Ну что, куда одеваться? Я в туалет хочу уже. Нужно одевать штаны. Спасибо, Мика. ребята, жесть. Глаза и рядом после спектакля. Вчера купался вся квартира в блосске после спектакля. А что? Ой, что у нас спасе? Алло, да, Надь. Ну да, доброе утро. Что там у вас? Скажите, у вас страшно там? Да ну взрывы, да, попали куда-то дом, люди Сказали, под завалами. Где-то в центре, где-то в центре, а да, Санвел? где не знаю, люди под завалами. Вот у, у вас хоть далеко, Господи милостивый. Да я ж не знаю, Надь. Где-то бахнуло в центре, mm -hmm. чего-то да. здесь же где-то, я не знаю. Ну все, Санвелка, давай отдыхай. Давай, давай. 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 Mm -hmm. Господи. Таечка. Oh, что ты лазишь, а? Звереночный, oh. а? Звереночный, что ты лазишь? Ребята, хочу показать, что Такие духи, значит, себе купил в этот раз. Вот, купил вот такие и все в Лоран. Очень классные, ребята, аромат потрясающий. Очень-очень-очень классные. Вот. Просто супер. Не знаю, это или унисекс, или онуклюзив, ну, короче, они классные. И купил вот эти. Они совершенно другие по э, запаху, которые вот я привык. Я привык более, более к сладким, а это такой более, знаете, кожа, не кожа. Обалденная. Вот, вот, эти двое духов привез. Ну, у меня тут есть свои, поняли? Разные. Тут Амурор, Трусарди. Это Диор какой-то. Это Бакара Руш, В общем, такие вот. Очень классно. Там у меня тоже все дальше. Вот такие. Не, не, помню, сколько они эти, по-моему, 180 евро. А эти тоже что-то такое. 260 или 230. Ну, не дешевые, скажем так. И надавали mm -hmm. сейчас. А вот они. Видите, в вот они. Тут 90 миллилитров. Вот. И хочу показать то, что еще купил. Вот эту пудру SPF. То есть это... Ой, не, ну да, SPF это от когда ретинолом пользуюсь. Значит, вот такая штучка. Не знаю, может у кого-то есть. Стоила она 45 евро, эта пудра. Вот она, смотрите, какая классная. Вот. Потом духи дали, к духам дали вот такую штучку. Сейчас маме ее отвезу. Это такой органайзер для Скорее всего, для колечек. А ты что там делаешь? Вот босс парфюм. Я думаю, что сюда можно ложить колечки. А можно разное, видите, там, я не знаю, для чего это, ребята. Для колечек. Вот. Такая, видите, как вот такие есть ячеечки. Вот, и тут такие. Я думаю, что это для колечек. Вот и очень классные нишевые пробники. Они их прям отли, отлили. Я не знаю, вот это мужской, видите. Блэм, бак. Блем. Лаут. бак. Потом вот. Меморис. Амор. Эстрит. Это женский. Обалденные все вот эти вот. Блемс. Аут. Алия. Женский. Потом дальше. Это все нишевые. Они поотливали прям. Альтер Русани Урбан мужской. Потом смотрите Парадис, нет, Парадис да Дес Клоуд Ниме женский. И вот еще мужской Сим Палети Самцинг. Не знаю, что это. Ну, короче, вот такие обалденные нишевые. Пробнички. Причем не маленькие а пробнички, такие хорошие. Поэтому это все буду мини А я пользуюсь даже и женскими мне нравится. Мне пофиг, что люди кажут. Я люблю женские, неважно какие. Вот. Вообще сладкие духи более такие сладкие. Что ты лазишь, ребята, я хочу показать. Смотрите, отломалась вот эта штука. Ну как отломалось? Видно тут болтики есть, видите? И он ровно не... Ну, не могу его прикрутить вот сюда. И оно, когда ты вот это берешь, вот это скидывает вот эту, она падает и мне покоцала ванну. Вот такие затяжки, поняли? Вот как поцарапала. Вот билась, наверное, несколько раз. И где-то делась вот это. Она еще была, я помню. Вот я приехал, куда она делась, непонятно. То есть я ее найти в этой квартире уже не могу. Все, она уже пропала. Пропала без вести японских выглядел все а пудру покажу вот сейчас открою обалденная пудра не дешевая ну мне никогда ее не было же ее открыть вот так вот значит одна часть как она объяснила пористая вот вот эта пористая часть она немножко как бы добавляет тебе пудры, а какая-то, которая мелкая пора, с одной стороны она мелкая, с другой крупная, то немножко. Вот можно брать и немножко пудрить лицо. Это пудра SPF, защита от солнца, поняли? Во-первых, она выравнивает кожу, цвет хороший, видите? И если пользуетесь вот с ретином, смотрите, как класс, класс Вообще. Она не забивает, по-моему, упоры, ребят. Прикудрить носик. А что делать, ребята? У ну, нас сегодня такая трагедия, ужасно попали в дом из-за вокзала, там. ой, жесть, люди кричали под завалами, скоты, наверное, будет траур завтра. Вот так, смотрите, мне кажется, так лучше, Тут плохо видно. Мне кажется, получше, ребята, с пудрой, чем без пудры. Ну и все. Вот такая пудра 40, по-моему, 45 евро я заплатил. Клинки. Так, пусть тут будет. Умывалку опять у нас спрашивают. Вот мне очень нравится сыровая вот такая вот. Очень классная. Еще у меня биодерма, если это мне Ярик Лата давал. Так что такие. Там еще кое-что потом покажу. Футболочки какие я себе купил. Кроссовки купил. Пару штук покажу вам. Уже сблизи потом. Попозже. То не доходит время. То спектакль. Зато у меня спектакль. После вообще я убитый сейчас. Все тело болит. <как> насыпшись страшно. Тяжело. Не, успеешь, не успеваешь восстанавливаться. И следующий спектакль. Просто на износ.